Этот парень берет самый обычный шуруповерт и делает дырку в покрышке, и она, естественно, спускает. Этим действием он решил показать, как работает его новый гаджет. На первый взгляд, это самый обычный баллончик СО2, но на конце иглы есть интересный патрон. Сначала он делает все обычно, активирует баллончик, вставляет иглу внутрь дырки и с легкостью накачивает колесо. Но вот что удивляет, когда он достает иглу обратно, тот самый патрон остается в покрышке и выступает в роли жгута, который навсегда заделывает прокол и колесо не спускает. Как думаешь, это будущее ремонта без камерки или очередной бесполезный стартап?